Доброго дня, наші шановні глядачі, вітаємо вас в студії програми мистецтва жити і готові вже відкривати вам секрети щасливого життя. Сьогодні будемо говорити про стосунки між чоловіком і жінкою, про стосунки між розлученими чоловіком і жінкою. Як зробити так, щоб наше наступне життя, життя після розлучення було щасливим? І що потрібно робити, щоб знову не наступити на ті самі Сьогодні в нашій студії дуже цікаві експерти. Ми будемо знайомитися з ними після відеосюжету. відео сюжету. Сьогодні ми не будемо розбиратися в ситуації, чому люди розлучаються. Сьогодні будемо говорити про другий шанс в житті чоловіка і жінки після розлучення. І Як зробити наше життя щасливим. Ну і нарешті представляю вам наших розумних, мудрих експертів. Це суперфіналістка програми Битва екстрасенсів Світлана Довгаль і психолог Віталій Світличний. Доброго, доброго дня, мої шановні. Добрий день. Ну, побачили сюжет, так? Великолепний сюжет. І дуже часто чоловіки так бігуть і бігуть. Да, они просто бегут. И причем, как правило, когда человек убегает, не понимая, почему mm -hmm. он убегает, и не имеет возможности остановиться и задуматься то это, скорее всего, вариант, когда он обязательно вернется. Вот так вот говорит опыт в работе, в жизни и как бы в наблюдениях. Mm -hmm. Ну, сегодня в нашей студии мы почуем и думку и человека, и женщины. Mm -hmm. Дуже хотелось а? mm -hmm. Це... ну, да, спасибо. Но на самом деле, почему э, встречаются мужчина и женщина, и да, объединяются в семью? Все не, не так все просто, да? Для, для чего-то они друг друга нашли, для чего-то они встретились. Э, именно эти люди, именно это, этот, этот мужчина, именно эта женщина, и семья, для, на самом деле, для них это такой тренинговый центр, где они э, mm -hmm. да, как, еще как, как, как ни странно, на <родина> -тренинговый, центр. тренинговый центр, в котором они отрабатывают э, какие-то свои э, только им присущие э, особенности. И когда семья расстается, то есть кто-то уходит, ну вот в данном случае уходит мужчина, да, mm -hmm. то э, на самом деле программа не выполнена, то есть э, урок не прожит до конца. Поэтому и начинаются какие-то такие э, вещи, которые э, позволяют вернуться им, этому человеку, мужчине, либо там какие-то предпос... шаги, которые принимает женщина, чтобы человек вернулся. Потому что опять нужно все это перепрожить и, и для чего-то понять, почему мы встретились, угу. почему мы, для чего мы вообще в этот, в, этот мир пришли. Так, ну и тому питание до Светланы, так, відбулося разлучение, человек с женщиной разлучился, а что, залишився энергетичный связок между этими людьми? Я бы разделила все-таки вот этот процесс расставшихся людей всего лишь на две части. Первая часть, когда люди в прошлых жизнях, мы все знаем о реинкарнации, о перевоплощениях, встречались в любом сочетании. То есть будущий наш муж может быть в прошлой нашей жизни братом, соседом, отцом. И на сегодняшний день эти все, как бы, идеи подтверждены на совершенно mm -hmm. физическом плане. И если мы где-то бросили какого-то друга в какой-то пещере, он умер от голодной смерти, в этот момент мы были мужчиной, он был женщиной, то в следующей жизни мы обязательно с ним встретимся, кармически, как бы, за этим столом, потому что мы перетягиваем весь свой коллектив из прошлой жизни в настоящую. Так вот, вот такие энергетические связи существуют до того периода, mm -hmm. до того момента, пока мы полностью не отдадим свой кармический долг этому человеку. И, как правило, я бы назвала их э, таких супругов половинками, потому что половинка приходит только лишь для того, чтобы научить нас чему-то новому. И когда мы получили этот урок и болезненно на него отреагировали то есть переболели и приняли правильные для будущей нашей жизни э, решения, то эта половинка от нас отодвигается безвозвратно. И второй вариант таких отношений, когда энергетические, э, как бы связи поддерживаются очень близкими э, для нас людьми, самым лучшим, самым надежным, самым настоящим, самым реальным решением такого соединения в семью, как наши дети. Потому что есть дети, которые рождаются на развод, а есть дети, которые рождаются на соединение семейных а пар. Я же дизнатый, какие дети народжуются? Но на сегодняшний день это достаточно доступные знания, которые были очень долго закрыты. И сегодня это реально существующие ответы, на которые, если человек хочет угу. получить ответ, он приходит на консультацию, и это все можно просмотреть. Вот так вот Вселенная задает режим будущим семейным парам, которые либо расстаются раз и навсегда и даже могут не посещать своих детей общих, либо расставшись, они угу. продолжают быть очень близкими людьми. Просто они живут под родной, разной крышей и находят себе нового партнера физиологического, как правило. Партнера. Ну по чью думку экстрасенсы. Да, я, скажи я, психолог? Я очень, я очень присоединяюсь к, к вашей мысли, потому что на самом деле семья это целая система. И вот э, ребенок часто в этой системе самое слабое звено. Если система э, работает действительно либо на развод, либо э, угу. предложение, то есть дети, соответственно, для объединения очень часто, к сожалению, происходит с детьми что-то что не очень хорошее. Часто заболевать. И тогда болезнь ребенка, либо какая-то проблема с ребенком объединяет эту семью вокруг не, не ребенка, а болезни ребенка. И вот воз, один из возможных шан, вариантов... Излечить этого ребенка, это как раз простроить отношения между супругами. Когда отношения простраиваются, нормализуются, тогда и состояние ребенка улучшается. К сожалению, очень часто об этом родители не знают и уходят именно в то, что в, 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 только в ребенка, в его пр проблематику. И тем самым даже удаляясь друг от друга. И mm -hmm. состояние ребенка еще, еще больше ухудшается. Так, ну, про разлучение, что и потребно поддерживать, какие-то после разгучения? Опять-таки, я бы вернулась к этим двум направлениям, которые созданы до прихода нас в нашу жизнь. Да? Мы, допустим, по состоянию или по расположению Луны в каждом натальном гороскопе можем определить, когда у нас родится ребенок. В каком месяце, в каком году, какой нам мужчина больше подходит, какой меньше? если мы случайно попадаем в отношения, как кажется, случайно, не бывает случайности, бывают невыявленные закономерности. Если мы как бы случайно попадаем не в наш отсек отношений, mm -hmm. я бы сказала отсек, потому что он отсекается раз и навсегда, то мы очень быстро из этого состояния выходим и, как правило, выносим оттуда детей, которых родители после развода втор второй э, супруг не посещает, не уделяет ни не помогает материально, не влияет на духовное развитие ребенка, не дает возможности ребенку стать тем, для чего он пришел, кем он должен стать. И вот такой вот отсек я бы назвала, будем говорить так, очень искусственной формой семейных отношений. Как правило, вот уже из моей практики, из моего опыта, из 10 семей, 6-5 семей именно искусственный отсек создают. И когда возникают все-таки заболевания у ребенка, очень согласна, с Виталием на самом деле все, что происходит в жизни ребенка, независимо от того, озвучиваем мы это вслух или нет, он находится всегда между родителем фильтрующим звеном. И если родители не могут уважать на уровне душевности, духовности своей, на уровне молчаливого уважения, слова уже роли, как правило, не играют во всяком случае в эзотерике, то ребенок это чувствует. Как правило, это астматические заболевания, как правило, это какие-то очень серьезные заболевания, связанные с легочной системой, потому что любого ребенка душа помещена в этом, э, в этой чакре, в анахате. Mm -hmm. И ребенок не может любить другим местом, он любит искренне, по-настоящему. И когда через него летят молнии, пусть молчаливые, пусть какие-то озвученные вслух, этот ребенок чувствует, и он начинает болеть. Так вот, ребенок в этот момент является, к сожалению, самой страдающей стороной. Поэтому я всегда призываю людей создавать браки просчитанные. Mm -hmm. На самом деле, я считаю, что появление детей э, делает двух супругов родственниками, и они уже не имеют права относиться к друг другу безразлично или рассекать какие-то энергетические связи, которые уже установлены через этого ребенка. Каким бы развод ни был, какими бы ни были ситуации причиной, mm -hmm. которые стали для развода, это все равно энергетическое неразрывное звено. И если один из супругов не выполняет своих обязанностей перед другим, и не наполняет ребенка теми нужными, позитивными энергиями, то он однозначно несет ответственность в своих будущих детях, в своей жизни. И, как правило, отец, который не способен искренно и правильно любить своего ребенка, это не только материальное обеспечение, это включающее еще духовный рост угу. и душевное состояние, то, как правило, эти отцы умирают от инфарктов или от инсультов. То есть здесь все совершенно предсказано. Хотел просто поддержать а, по поводу того, как относятся, а, очень по-разному к детям относятся к своим детям, относятся мама и, ну, родители, отец и мать. А, очень часто а, такое заблуждение уже женщины есть. Вот рожу ребенка, и он от меня не уйдет. Уйдет. Уйдет, потому что а, отцы оценивают детей а, по их а, успехам, либо по а, а, тому, как они относятся к этой женщине, которая их родила. Если не любят эту женщину, любят этого ребенка. Если ребенок успешный, они любят этого ребенка. Если же они не любят этого, э, эту женщину, соответственно, отношение к ребенку меняется да, в противоположный пол. И плюс еще ребенок неуспешный. Это не будет э, фактор, который удержит этого мужчину. Uh -huh. И он, возможно, уйдет в другую семью, там будут его биологически неродные дети. Но он будет любить эту женщину, с которой он создал новую семью. Он, соответственно, будет любить этих детей тоже. Дуже цікаві думки, дуже цікава программа сьогодні. Але все ж таки робимо перерву. Так і невеличка відеоцитата, невеличкий фрагмент з фільму «Суета Сует». Ну, про разлучення, давайте. Марина, я пропал. Можно сказать, я погиб. Ты погиб? В каком смысле? Мне понравилась посторонняя женщина. Это минутная слабость. Какая минутная? Это блин, предмахи. Трьохмісячних слабості. Я в неї облюбився. Ти з ней був? Звісно, был. Яка гадость. Ну так сприймають жінки і, і Як швидко загоюються рани саме у жінок після того, як їм зрадив чоловік, і коли він від неї пішов від жінки. Ну, существует множество фобий и больше 264 совершенно медицинских понятий. И одной из самых страшных фобий является недоверие к мужчинам. Бывают даже одинокие дочери, которых оставляют отец. Но я бы хотела сейчас сказать о женщине. Эта рана никогда больше в жизни не оставляет женщину. Особенно, если в ее семье не было отца, любящего, заботливого mm -hmm. и надежного. Даже если был такой отец, женщина не может больше в жизни избавиться. От этой трещины на своем духовном мире. Любой, любые самые лучшие отношения к ней будут всегда рассматриваться через преломление в этой трещине. То есть женщина начинает больше надеяться на себя, ей приходится становиться сильнее. Она теряет массу здоровья, я даже об этом не говорю, а здоровье в эзотерике равно судьбе. То есть, здоровье и судьба в эзотерике это одно и то же. И получается процесс как бы, деградации духовного мира. Мира, а потом физического мира. Независимо от материального состояния, независимо от тех возможностей, независимо от реализации в карьере или в бизнесе, женщина получает очень серьезную душевную смерть. И душа, как известно, в эзотерическом мире может умирать несколько раз, после которой остается выжженное поле. И здесь зависит от внутренних потоков энергетического, энергетических самой женщины, а не того окружения, которое возле нее находится, насколько быстро она может восстановиться. Самые быстрые восстановление это не менее года 6 лет, но такое восстановление никогда э, не дает возможности женщине восстановиться полностью. Mm -hmm. А что и двадцать, что после разлучения? Ну, Ты такая рана, как и у женок у них тени. Мужчин, я думаю, то же самое происходит, потому что они же, когда э, заключ, ну, заключали брак с этой женщиной, они э, для них эта женщина самое ценное, и, и, и для мужчины очень важно а, вот миру показывает, что у него там самая красивая жена, самая большая там, машина, самая красивая там и лучшая там дача угу, и так далее. Роды, да. Да. И когда он вот он а, разуверился в этом то, то что она самая красивая, он начинает искать другие варианты. Он другие, другие варианты и потом когда он нашел другой вариант, он говорит вот это пополучше, да? То угу. есть ему нужно предъявить миру чего-то. Потому что внутри, на самом деле, у него большая-большая пустота у мужчины. Поэтому нужны ему какие-то внешние атрибуты, которые доказывали, что он успешен, что он, что он такой вот... Я бы сказала еще такую обязательную, очень ценную информацию для наших женщин, для нашей мягкой половины, душевной, которая погреет, по голове погладит, подошьет брюки до тех пор, пока mm -hmm. он не начнет зарабатывать на постоянно новые и не уйдет в другую сторону. Дело в том, что спектр взгляда мужчины он э, совершенно по-другому расположен, чем женщины. Женщина в любви готова отдать все, что у нее есть, в том числе и себя, а мужчина в любви задает себе единственный вопрос: они любят совершенно по-другому. Что готов я, на что готов я ради этой женщины? Поэтому женщина рождена корыстным существом, и когда ко мне приходят Допустим, на приемы я всем говорю, женщина не может быть бескорыстной. Если вы бескорыстны, вы не встретили своего мужчину, который вас бы сделал женщиной. Поэтому восприятие мужчины развода и женщины развода совершенно разное. Они с разных планет, они по-разному впитывают. Женщина – это сосуд, которая должна с благодарностью принимать любой опыт от каждого своего мужчины. Но опыт не всегда бывает э, безболезненным. Mm -hmm. Или чаще можно даже сказать, любой э, долгопамятный опыт, опыт – это всегда болезненно. Мужчина, он переходит от одного события к другому. Для него отношения с каждой женщиной – это как проект. Вот есть начало, вот есть конец. И этот конец, конечно же, или растянутость этих отношений зависит от внутреннего состояния женщины. Поэтому опять-таки я возвращаю всех девушек в успешность. Успешность начинается до похода в ЗАГС. Так, все зрозуміли, і ми дивимося вже другий фрагмент з фільму Сувіта суєта. я тебе птицу прекрасно запекла с черносливом и изюмом. Посмотри, пожалуйста. Все облизывают все пальцы. Да я не хочу облизывать пальцы изюм и чернослива. Я хочу простую человеческую котлету за 12 копеек. Ну говоримо про стосунки після розлучення, так побачили чоловіка, да. так, який мріє про котлети, які готувала перша дружина. Насправді, тому що глубше этот сюжет не только про котлеты. Угу. На самом деле, это про сценарий жизненный. Угу. Этот жизненный сценарий, он задаётся ещё э, изначально в семье у человека, да? И очень часто как раз э в тех семьях, у которых э, дети, которых родители, родители которых тоже разводились. И, они, и, и это для них думают, ага, они разводились, родители, значит, я тоже должен буду раз, разводиться. И тоже на каком-то этапе происходит у человека а, такое сознание, вот мои папа с вами развелись, и я должен развестись. Это, это про это, про, про сценарий, про, про те стереотипы, которые есть, mm -hmm. про, про котлету, которую он, он любил кушать. Ну, предыдущей семье, это тоже про стереотипы потому что к сожалению мы э, очень такие э, консервативные если мы чего-то любим да то уже как бы для нас новое новое это очень часто какую-то такую вот есть ожидание того что оно будет не совсем комфортно для меня да mm -hmm. то есть лучше, лучше там mm -hmm. журавль, да чем синица. там да, mm -hmm. вот, вот как раз вот про это так ну и тому питание ну уже разлучилось. Так, і як будувати стосунки вже у новій сім'ї, щоб знову не наступити на ті самі граблі, не зробити помилок? К, к сожалению, от із опитування консультування ну, не встановлюються люди на другому на браті. Это вот такая вот очень печальная ситуация. Я бы хотела сейчас перехватить вот такую вот идею, если вы мне позволите. На самом деле, первый раз развелись, ну что ж, не получилось. Второй раз развелись, страшно начинаем думать. Третий раз развелись и еще страшнее. И у человека создается уже такой мешок комплексов угу. за спиной, который он с собой перетаскивает чем бы его там не кормили, как бы его там не любили. Но причина у всех этих разводов, и у разводов единая, потому что на самом деле родители-то развелись. Почему? Потому и разведутся их дети. Причина единственная. С одной стороны, жутко простая, с другой стороны, давно забытая и затертая. Несуществующие традиции в семье не дают возможности сохранить этот семейный Плацдарм устойчивый такой вот фундамент для наращивания стен в виде детей, имущества, счастья и продолжения рода в одной фамилии. На самом деле я бы сказала так, что э, все, что происходит между двумя людьми, это совершенно опять таки закономерные вещи. И для того, чтобы человек в новых отношениях смог построить совершенно другие отношения, у него единственное правило: первое это э, возможность остаться самим собой. И не сломать, естественно, угу. то есть э, отношение к другим людям строится угу. через отношение к себе. Не сломать человека в его спутники жизни. Тогда следующий брак станет последним, при единственном условии. А для того, чтобы не распался первый брак, нужно суметь создать традиции, перенести их из семьи, проанализировать традиции своего угу. рода, проанализировать традиции рода своего мужа. Потому что это уже единая кровь, единый поток энергетический, единый эгрегор, особенно после рождения детей. И взять оттуда все самое лучшее, традиционное, то, чем были богаты наши бабушки, дедушки или прабабушки, прадедушки, для кого как, переносить это в свою семью и создавать приятные впечатления своего потомства об этих традициях, чтобы они могли переносить в другую семью. Только традиции удерживают брак. В таком... Потому ну, что ты должен уважать и батьков, да? Батьки человека, дружины, и тогда все будет хорошо. Я вот добре. резюмировать вот, вот, то, что вы произнесли. Как раз можно вот эту вот, вот очень формулу, которую для себя э, открыл. Если хочешь сделать человека другого счастливым, стань сам счастливым. Она простая форма, но очень эффективная. То есть, если ты вступил во второй брак, да, то не нужно э, требовать от того человека, с которым вступил в брак, чего-то дополнительных угу. того, что ты не имел до этого. Угу. Разбери в себе. То есть, угу. ты что-то в себе не доработал. Еще один фрагмент с фильма «Суета сует». дивимся его. Да. Сегодня... Твой отец закатил мне на улице такую сцену ревности мама! ты себе не представляешь! Он, наверное, меня б убил, если бы не было столько прохожих вокруг. Мам, понимаешь, наш папа это этап прошедший. Но ну, теперь послушай, что я хочу тебе сказать, мама. Это никому не известно. А может быть, будущий. Он готов был меня растерзать. Ой. Он просто без меня жить не может. Ну, не может! Не может, и все! Мама, а ты что его обратно пустишь, да? Я прожила с ним 20 лет. Ну, допустим, не 20, а 19. А ты уверена, что он снова не сбежит? Знаешь, как говорится, хорошо там, где нас нет. А он побывал там, и выходит, что лучше, где мы есть. Вот. Суета-сует. Ну, жінка, вона дуже сильна завжди, вона може простити все. І чи потрібно все ж таки прощати і давати другий шанс чоловіку, і повертати його до своєї родини? Якщо жінка способна простити, то завжди е, треба давати шанс угу. мужчині прожити тут сюжет його життя, який дасть йому можливість прийняти таке рішення, що краще його жінки, від якого він йшов, немає нікого в світі. І я скажу коротко, за одного битого, 10 небитых дают. Вот это точка зрения. Причем мы не давали жизнь этому человеку, который от нас ушел. Мы угу. также минимум на 50% были виноваты в его уходе. Мы также не создали условий для того, чтобы он не видел никого, кроме нас. Мы также получили опыт и переоценили для нас важные ценности, о которых мы, как правило, когда человек рядом и не думаем, и не задумываемся. И это был урок для двоих. Неважно, кто сегодня ночевал дома, а кто ночевал в чужом доме. Угу. Главное, что человек. Люди сделали важный вывод, который все-таки их сблизил еще больше. Так и остальные. Очень, выставка, очень и да, если Женщина разумная, то она понимает, что почему ушел мужчина, потому что чего-то она ему не, не додала. Вот и она ищет э, тот, э, то для ради чего ушел мужчина, и потом э, значит, начинает выход в отношениях это э, генерировать, это возрождать, uh -huh. то есть давать ему тот, то, чего ему не хватало на самом деле. И э, на самом деле, э, вот, если женщина делает такой шаг на объединение, это очень, очень здорово, и мужчина это очень, очень ценит потом, и он, он остается благодарен женщине. Угу. Потому что на, на самом деле мужчине очень комфортно было в, в этой семье. И он просто он, он, очень часто уход мужчины в другой семью ⁇ это такой сигнал для этой женщины. Вот, по, обрати внимание, я ушел, потому что э, мне нужно это и это. Mm -hmm. а не было, не было контакта определенного. Он то есть, это не мог выразить ей в глаза, и он через такой поступок это часто сделал, делает. То есть, ты потребно человека все ж таки, если он хочет пойти, то все Я ж таки отпустить, хай он будет счастливым. Муж – это не чемодан и не шкаф для того, чтобы его переставить туда, куда решила жена. Він совершенно свободный человек. і выигрывают всегда ті женщины, які дають повну свободу вибору своєму мужчине. Только в такой свободе мужчина вибирає тільки свою жінку. Угу. Все зрозуміло. Я вам дуже вдячна за те, що сьогодні були з нами в ефірі. Хочу нагадати, що в нашій студії були суперфіналістка програми Битва екстрасенси Світлана Довгаль, психолог Віталій Світличин. Ну а ми з вами прощаємося. Ну і хочемо вам змовно побажати. щастя. Будьте щасливими и завжди пам'ятайте, що є другий шанс на щасливе життя. Да. До встречи!